Вот такая красота. Верба в инии, в воде, в дожде. Только что снежок был, вот он растаял. Такие пушистики шикарные. В лесу подснежники уже. Вот, как красиво. Середина апреля. Птички поют, солнышко блестит. Травка зеленеет. Скоро зазеленеет. Уже начинает. Красота, да? Коты орут все еще. Не успокоится март. Не прошел. Задница играет. Красота.